Чи насправді питну воду ми отримуємо із наших водопроводів? Як підвищити її якість? Відповіді на ці актуальні питання просто зараз у програмі Країна Онлайн. Бівати у столиці з'явилося у середині 90-х, коли розгорнулася компанія по боротьбі із хлоруванням води. І з того часу подібні споруди з'явилися майже у всіх районах столиці, і саме з того часу 20 років вже триває суперечка між скептиками і прихильниками, яка вода краще із водогону чи із бювету. Отож, як влаштований бювет та наскільки безпечна вода із нього, ми дізнаємося у головного технолога водопровідного департаменту Миколи Баженова. Пане Миколо, доброго ранку. День. Багато киян думають, що бівети влаштовані на водопровідних трубах. Чи правда це, як влаштований бівет? Ні, значить, бюлетні комплекс це одне настоящее сооруження, которое обезпечується водою з артезіанських сважин. Причем такое устройство было э, изначально задумано э, для обеспечения э, потребителей, киевлян, водой, которая э, по качеству натуральная, которая не обрабатывается реагентом и в частности хлором. Первое строительство э, начато в 1997 году. Значит, в состав биветного э, комплекса входит... Скважина глубиной от 150 до 350 метров. Ну, должен сказать, что артезианские скважины обычно устраиваются либо в подземных камерах, либо в павильонах наземного расположения. Киев водоканал обеспечивает обслуживание техническое обслуживание биветных комплексов и лабораторный контроль. Что касается качества, качество а, все-таки питьевой воды билетных комплексов высокое. И оно отличается от той воды, которая подается и централизованной системой водоснабжения. Микола Григорович, когда вы говорите, что качество воды очень высокое, но вы все-таки не говорите, что она идеальная. А какие риски того, что вода ось, ну, проходите через всю систему БВЕТа, насколько она вот якость на Да, значит, ну она отличается по своим э, по своему химическому составу, вкусовому составу. Значит, э, та вода, которая подается в водопроводную сеть системы централизованного водоснабжения, она, конечно, ну, большая часть там подается с Деснянской, Днепровской водопроводной станции. Это речная вода. И часть воды забирается скважин. Но в любом случае она подвергается обработке, в том числе хлорированию, имеет э, какие-то другие привкусы. Здесь же в этом комплексе вода а сразу с горизонтов поступает непосредственно бевит. два у вас питание, как до фахівца. Чи потребно было скоро кипятить эту воду? Чи вода сбивает, а в принципе не потребуется. Но ну, чтобы ответить на этот вопрос, мы, я должен сказать, что мы постоянно проводим контроль по микробиологическим показателям. Значит, по нашим данным количество отклонений по этому, этим показателям очень маленькое. Вот посмотрите еще раз на бивет. Здесь четыре колонки. Значит, контроль по бактериологическим показателям проводится из каждой колонки отдельно. Если по химическому показателю берется с одного крана, то по бактериологическому показателю мы берем из каждого крана. Почему? Потому что вот вдруг какие-то загрязнения, вы видите, что ветер дует, вот в носик этого крана может попадать какая-то пыль. А показатели очень чувствительные, и сразу они отражаются. Так вот, по нашим данным, такое количество отклонений очень маленькое. Отож, пане Миколу, дякую вам за відповіді. Спасибо. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як влаштований бювет для питтівої води та наскільки вона безпечна для споживання киян. А це була країна онлайн, країна така, яка вона є. І до наступних включень.